отзыв от СТО. МАН, ТЖЛ, Евро-6. Нужно брать, не бояться. Не крышка течет. И ценник очень большой. В принципе, понятно. Стоит дорого, в Украине его не найти. Ремонтируется, все достается, все восстанавливается. Сцепление уделю отдельное внимание, потом меняется, все это переставляется. То есть, мановские автоматы немножко жестковатые. Без замены коробки можно кинуть э, сам робот. Стоит плюс-минус адекватная цифра. И диски колодки, ну это расходники, шкварня, все, год, замена шкварней. Так, всем добрый день. Очередная рубрика «Честный отзыв от СТО». На очереди машинка MAN ТЖЛ Евро 6 8180 с объемом мотора 4.6 на автомате. Пройдемся по этой машине подробно. Мотор, коробка, расскажем, с чем мы сталкиваемся, какие проблемы вас ждут. Поехали по порядку. Мотор. Мотор у нас 4.6. Тот же самый, который ставился на Евро 3. ТЖЛ Евро 5, ТЖЛ Евро 6, ТЖЛ с таким же мотором. Две, две модификации этих моторов, как обычно, 464 4 цилиндра, 6 и 9, по моему, 6 цилиндров. Значит, мотор в принципе проверенный, понятный, глобальных проблем в самом моторе как бы нету, не считая экологии, которая на него навешена. Мотор сам по себе надежный, я не могу сказать, что он там ломучий, стучит, там ломается, часто мы туда лазим, нет. Периодически по пробегу, конечно, попадают к нам клиенты, когда мы его обслуживаем. Но на евро шестых автомобилях, ну еще по годам и по пробегу, еще не пришел им то время, что они уже там закончились и надо их капитализировать. Но мотор визуально он такой же самый, как на евро 5, евро 3. Значит, болезни все те же самые переехали на евро шестую машину, что и на евро пятой. Это передняя крышка течет, ее надо там на пробеге там 500-600-700 тысяч вскрыть, пересадить на герметик. Топливная такая же самая, глобально там она ничем не отличается, то же самое. Интеркулер, радиатор, потому что пластиковые бачки, это все раздалбывается, течет, сечет. Ну вот как бы основные болезни, в принципе, что на Евро 5, что и на Евро 6. который сам по себе неплохой, хороший, я считаю преимуществом мана именно Евро 6 в том, что сюда подходит двигатель как и с евро 3, как и с евро 5, ну и, соответственно, на евро 6. То есть, соответственно, вы на разборке можете найти низ мотора за адекватные деньги, который полностью идентичен с евро 3. Вы можете найти там полностью мотор в сборе, там перейти уже на евро 3, там экологию отшить, там, если она вам не нужна, вы не ездите на Европу. То есть так сказать, можно выйти малой кровью в случае глобальной поломки с двигателем. Потому что на Мерседесе Атега Евро-6, наверное, не получится выйти малой кровью. Там будет ценник очень большой и мотор там очень ненадежный, как показала практика. То если сравнить Ман TGL и Атега Евро-6 и TGL Евро-6, то я бы отдал предпочтение ману потому что здесь все в принципе понятно здесь все подходит с евро 5 с евро 3 вы все это дело на разборках найдете за адекватные деньги и соответственно я в этом случае отдаю преимущество ману тжл евро шестому именно по сравнению с атегой конечно он будет дешевле и проще по запчастям потому что евро шестая атега мы когда-то сделаем на нее обзор у нас было в этом году три мотора на капиталку евро шестых от их и там ценник был просто космический и мотор в европе стоит дорого в украине его не найти привести с европы его дорого там ценник доходил до 10 тысяч евро в европе за ними тоже гоняются потому что ну mercedes как обычно делали делали классно ну а давайте сделаем так чтобы люди там были у них проблемы с моторами ну, это мы отклонились от темы, дальше продолжим по ТЖЛ. Значит, краткое заключение. То есть, если сравнить МАН, ТЖЛ, Евро-6 и отегу Евро-6, повторюсь, то МАН, ТЖЛ будет лучше, дешевле, проще то есть более понятная картинка вас ждет в будущем. С Мерседесом можно вляпаться. Топливная, в принципе, Common Rail, все то же самое, все те же болезни, что и на Евро-5, то есть все стоит адекватных денег, все ремонтируется, все достается, все восстанавливается, ничего там сверхъестественного нет. ЕЖР, конечно же, болезнь, да, там прогнивает, тосол попадает вылетает там в выхлопную трубу то есть вот это вот все дело но это все экология поэтому можно от нее уйти можно от нее избавиться методом перепрошивки чего-то выкидывания то есть этот вопрос решается дальше компрессор нормально адекватно работает стоит адекватных денег то есть проблем там глобальных не вижу дальше повторюсь самая такая проблема это передняя крышка прокладка под головкой на пробеге там в районе 500 тысяч придется поменять ну, там, ну, больше такого глобального с этим двигателем ничего у вас не произойдет. Дальше поехали. Дальше у нас сцепление. Сцепление уделю отдельное внимание, потому что третьих евро -пятых, оно было недоработанное. Это целая система бабковских главные сцепления. То есть на евро 6 они 80 процентов идут конечно же на автомате но там где попадается механика там уже устроено по-другому там уже ПГУ стоит там уже стоит педаль то есть они не все в главных вперли, которые стоят там неадекватных денег и выходит со строя там через год через два то есть они уже сделали как все остальные производители отдельно ПГУ отдельно главный, то есть это все стоит более-менее нормальных денег все это меняется все это переставляется то есть никаких проблем нету Коробка та же самая ZF6, в принципе, что и на Евро-5, что на Евро-3, что на Мане, что на Мерседесе, примерно она одинаковая. Значит, конкретно у этого автомобиля автомат. Что хочу сказать по автоматам, по мановским. Мановские автоматы, они вот ну, немножко жестковатые, они чуть жестче включают, не так плавно трогается автомобиль. вот ну, такая вот жестковатая работа коробки. Но, в принципе, сама, там, ну, сама система, она работает неплохо, она, ну, как бы, довольно-таки живучая, и часто мы, как бы, с ними, с проблемами не сталкиваемся. Это, там, в основном, сцепление заменили, там, ну, бывает какой-то ползунок, там, завис, не переключает передачу, но, опять же-таки, это... Потому что люди не смотрят компрессором, который кидает масло, там все закидывает этим маслом, и оно не может адекватно работать. Поэтому, в принципе, сама по себе коробка, она надежная. Я могу сказать, что вот на пятитоннике, на десятитоннике, на любой мановский автомат, он жестковатый, не совсем комфортно он работает, но работает он, в принципе, долго, качественно и без особых без особой головной боли для э, собственника есть одна фишка то есть автомат легко переделывается на механику если у вас даже там какие-то вышли блоки со строя вы не можете нигде это найти вам не могут отремонтировать в принципе без замены коробки можно поменять выкинуть сам робот который ставится на коробке вставить туда механическую кулису, сектор, педаль третью. Мы это все переделывали, то есть можно перейти вообще на механику, купить установочный комплект там на разборке, переделать на механику и дальше кататься, то есть без замены коробки. Это очень важно, то есть по деньгам это будет стоить плюс-минус адекватная цифра. Механика с теми же болезнями, в принципе, третья, вторая, четвертая передача, ну там третья э -э, по пробегу, да, там изнашивается синхроны и избивает передачи. То есть это болезнь за f 6 то есть ничего здесь нужно как бы они не придумали ну не доработали поэтому но ну, пока мисс евро 6 машина их свежие года но я смотрю коробка та же самая стоит то есть мы в коробке на евро 6 пока мисс не лазили но визуально она такая же самая как и на евро 5 и евро 3 Дальше. Подвесной кардан, там, не считаю нужным там зацикливаться на этом. Те, кто смотрят наши видео, я там, в принципе, подробно до этого про манты гель рассказывал. Э -э, задний мост э -э, тот же самый, ничего они не поменяли. Ступицы суппорта, э -э, все то же самое. Э -э, то есть, ничего нового они не придумали. То есть, вся ходовая, я могу сказать, что практически осталась та же самая, практически без изменений. Изменили немножко мотор, э -э, поменяли лицевую часть. Доработали там немножко торпеду и все эти все изменения дальше задний редуктор задний мост объяснил в принципе с ними проблем никаких не бывает блок ступицы ходят работают там ступичные подшипники периодически меняем там тормозные диски колодки но это расходники я не считаю на этом э, зацикливаться то есть это такое расходный материал который периодически нужно на который Кварня так же сама переехали с такой же болезнью, как и Евро 5, Евро 3, покуда они оригинальные туда никто не лазил, оно работает. Как только туда кто-то залез, менял шкварня, все, год замена шкварней, в лучшем случае, а то и 7-8 месяцев. Что туда не ставь, оно долго жить не будет. Почему так оно работает, я объяснить не могу. Мы пробовали разные варианты, но, к сожалению, ну, больше, чем на год их не хватает продлить. А в остальном машинка э, ремонтно-пригодная более-менее адекватная по цене ремонта, то есть они уже, остальные марки Евро-6 уже, в принципе, догнали МАН, если Евро-3 МАН ТЖЛ был самый дорогой в ремонте, то Евро-6 я не скажу, что он самый дорогой, потому что уже марки, такие как DAF, Renault, и они по стоимости, наверное, уже даже в каких-то моментах и перегнали да? то есть МАН, в принципе, держит свою ступень. И поэтому, если вы сомневаетесь там в Евро-6, там страшно, ну, то есть все равно мы будем все когда-то ездить на евро шестых то есть этот автомобиль в принципе можно брать не бояться я объяснил почему с двигателем то есть можно вот, даже если что какая-то серьезная поломка в принципе можно выйти малой кровью потому что в принципе этих машин на разборке их очень прилично запчастей и машин в свое время то есть но ну, проблем с ними никаких нет.